Как покрасить стену и не испачкать розетки? Есть два варианта: малярный скотч по классике или универсальная защитная крышка «Панцирь». Малярный скотч – это долго и неудобно. Защитная крышка «Панцирь» – это быстро и удобно. Вам нравится делать быстро работу? Думаю, что да. Защитная крышка «Панцирь» устанавливается в пару движений. Ничего не надо подгонять и вырезать. В отличие от малярного скотча, пока мы сверху еще заклеиваем скотчем, «Панцирь» уже выполняет свою защитную функцию. Универсальная защитная крышка «Панцирь» подходит для всех стандартных суппортов, выключателей и розеток. Быстро одевается и также быстро и легко снимается. Компания БВ Тек. Мы знаем, как нужно.